то, что я увидела здесь, меня очень поразило взаимодействие между амбулаторной и стационарной службой. Вот эти все пунктики выявления, амбулаторное лечение, стационарное, потом дневной стационар, стационарно дому и спутник, они настолько закольцованы один за одним, как бусинки вот на ожерелье таком, которое является украшением на телестезиатрии. Нам очень бы хотелось применить этот опыт у себя в Крыму. Я так думаю, он будет полезен не только Крыму и многим регионам, но так как у нас идет реорганизация, повторюсь, у нас есть такая возможность, что мы немножко приняли свои программы и это применили. И очень бы хотелось не забывать, что лечение устойчивого туберкулеза – это очень большая наша беда, но это еще, вот этот МЛУ – это болезнь, заболевание туберкулеза. Как бы был туберкулез, и он заболел устойчивым туберкулезом. И заболел он, может быть, по причинам где-то и нашего немножко несоответствия, может быть немножко просчетов медицинских препаратов или плохо контролируемого лечения. Если вспомнить классику, то мне бы хотелось сказать, что легче вылечить причину, устранить, чем вылечить потом болезнь. Вот если мы устраним причину, и наш ну, ВВТБ будет лечиться 100% контролируемо, и 100% иметь свой результат, то и МВУ туберкулеза будет практически меньше. Но в процессе обучения, что узнала и очень понравилось, это как взаимодействует в работе диспансер и стационар. Насколько построенная работа, что больной не пропускает дозы препаратов ну, если у него есть желание, он никогда их не пропустит. То есть того, что сестра диспансера идет к больному и выдает ему суточную дозу. Вот это очень удивило, очень бы хотелось ввести себя дома. Потом, насколько психологи работают с больными, насколько им удается вырабатывать приверженность к лечению, соцработники, волонтеры, насколько построена вся эта сеть работы. Все для того, только чтобы больной вылечился. Угу. То есть хотелось бы попробовать это внедрить на своем рабочем месте. Во время обучающего семинара самый яркий момент, который мне запомнился, это Ваша программа «Спутник», которая помогает людям, социально незащищенным, социально необеспеченным, действительно принимать противотуберкулезные препараты, дабы не распространять такую инфекцию, как туберкулез. Программа вырабатывает приверженность пациента к лечению тем, что выдает пайки. Люди, принимающие участие в этой программе, пациенты, они получают психологическую помощь от работников программы «Спутник». Конечно, как вам удалось организовать таких людей? медсестер и психологов, которые работают в одной единой команде, это энтузиасты своего дела, это действительно не случайные люди, это те люди, которые живут своей работой и любят, любят свою работу. Пациенты, которые принимают участие в этой программе, они тянутся к вашим сотрудникам, они полностью доверяют. И, конечно, посещение клиники, наше здоровье, где наша клиника, наша клиника извините, где все социально незащищенные члены общества, ВИЧ-инфицированные, наркоманы различных категорий, беспризорные дети получают и психологическую помощь, и юридическую помощь, и э, помощь э, медицинскую. Э, оказывайте большую помощь детям-беспризорникам. Молодцы, создали специальную комнату. Я по приезду в свою страну, в свою Днепропетровскую область, постараюсь сделать все, что зависит от меня, выйти на городские и областные власти, чтобы организовать подобную программу. Я, конечно, понимаю, что это будет очень сложно в финансовом плане, но у нас ведет большую работу, так же, как и у вас Красный Крест. Есть чему поучиться. Спасибо. Вы знаете, мне семинар вообще очень понравился. Все вопросы, которые меня интересовали, в принципе, были освещены. Но я занимаюсь аптекой в Киеве, и очень много у меня было вопросов о аптечном, о складировании, о том, как идет движение, о том, какие требования выписывают старшие или главные, кто выписывает. Но в личной в частной беседе я обо всем узнала, я взяла экземпляры требований, я взяла, как движется, как связан ночнет как связана аптека, как связаны склады между собой информации. Мне эта программа очень понравилась, поэтому я для себя... В общем, взяла хорошую полезную информацию. Мне это понравилось. Но я не думаю, что, может быть, это многим интересно. Uh -huh. Но в частности, я все это со всем этим разобралась. Есть вы получили. Я получила полностью всю информацию. То, что... Да, да. Мне было достаточно. Uh -huh. Мне очень понравились психологические уже такие вот эти тренинги, uh -huh. работа с психологами. Мне очень понравилась наша клиника. То есть я удовлетворена uh -huh. семинаром вполне. Ну, спасибо. Всего вам спасибо доброго. вам тоже. В первую очередь я хочу поблагодарить организацию «Партнеров во имя здоровья» за организацию международного семинара в городе Томск. Я благодарна за то, что я стала участником этого семинара. На этом семинаре я узнала очень много нового, я получила важную и ценную информацию. Лекции были построены таким образом, что преподаватели преподносили свой материал в доступной форме, но, на мой взгляд, я считаю, что были лекции, которые были рассчитаны больше на врачей. Так как я являюсь главной сестрой, хотелось, чтобы больше лекций было по сестринскому делу. Я бы, например, хотела в большей мере посетить стационар, дневной стационар, побольше пообщаться с сестрами, которые там работают и оказывают помощь. Ну вот, ну, пожалуй, все. Немножко не все. хватило да, времени. Вот, да, сейчас, как, вроде да. то посещает, есть вот лекции, да, занимали, и... лекции занимали большую часть времени, mm -hmm. а хотелось бы больше практических занятий. Mm -hmm. Спасибо большое за Ваше мнение. Во-первых, я хочу сказать большое спасибо двум проектам. Это проект «Партнеры имя здоровья» и «USAID» последование контроля контролю за туберкулезом в Украине». А на Онова, mm -hmm. мне очень поразило. Значит, проект «Наша клиника», что меня удивило, то есть что э, не, оставляет, не оставляют без внимания лиц, употребляющих инъекционные наркотики и э, детей, детей и подростков с э, асоциальных семей. Что еще? Конечно же, э, то, то есть, дополнительные этапы контролируемого лечения. То есть это э, проект «Стационар на дому», и это проект «Спутник». То есть тоже очень интересно, в плане того, что опять-таки неравнодушные люди, то есть работают также со социальными людьми, но же взрослыми, то есть люди эти, ну будем говорить, без определенного места жизни.